стандартный комплект микронаушников магнитного типа с кнопкой-кашлыкой. В комплект входит извлекатель с внедрителем, 3 магнитика, батарейка, ну и сама петля антенна с кнопкой-кашлыкой. Для работы данного комплекта необходимо один магнитик открепить из тех 3, которые идут в комплекте, вставить его во внедритель, внедритель поднести к уху. В момент, когда магнитик падает вам в барабанную перепонку, у вас появится ощущение заложенности в ухе, как будто в ухо упала вода. Только при таком ощущении комплект микронаушников будет работать. Магнит должен обязательно упасть на перепонку. Если он не упал на перепонку, то вам необходимо его извлечь и произвести процедуру внедрения еще раз. После этого вы одеваете антенну на шею. От антенны идут 3 провода. Один из проводов вставляется в ваш телефон, iPhone, Samsung, Sony или Nokia. Один одевается на солевую батарейку крона. Один из проводов является выносным микрофоном с кнопкой-кашлыкой. Вы можете шептать или говорить что-то в этот микрофон, и в том числе пользоваться секретной кнопкой-кашлыкой, благодаря которой можно передавать какую-либо информацию. При нажатии на кнопку ваш собеседник будет слышать определенный звуковой сигнал пип.